возможно, не знать, что мой папа Mais que 32 ans après sa mort, on continue de parler. 3, 2. И что меня очень трогает, что после 32 годов смерти, да, все о нем знают, все говорят, и все его хвалят. Ответьте мне хорошо на вас вопрос, да? Потому что иногда, извините, не получается как-то. Ага. Какой самый яркий фильм запомнился, самый любимый фильм Чаплина? Пантомима. Lequel que tu aimes plus? Aussi C'est difficile parce que очень трудно отвечать на этот вопрос, franchement, je les aime tous. потому что честно, Les premiers films qu'il a fait первый фильм, который он сделал, avaient une certaine folie. C'était quelque chose de complètement... это что-то такое сумасшедшее было первое. Было так homosexualista. Non, non, bah, ils étaient tous. Il y avait la banque, il y avait Trump, il y en a plusieurs. C'est des petits films. Это маленькие фильмы. Ils utilisaient le slapstick. Je pense que les clowns utilisent dans le cirque. Все, что используют в исполнении цирковом, вот мой папа использовал свои фильмы. Да, хорошо. Существует на самом деле загадка происхождения Чарли Чаплина. Кто-то говорит, что на самом деле родился во Франции, вообще носил другое имя. Кто-то даже говорит, что он родился в России. То есть даже его дети считают, что в Одессе Ой, возможно. помедленнее, пожалуйста, а то я сразу все не загадываю. А как считают на самом деле, кто его отец? Tu sais, il y a beaucoup de gens qui demandent Charlie Chaplin, ton père, il vient de où, lui est né où? En fait, quelqu'un dit en France, В России, ou quelqu'un dit que lui est né en Russie, в Одессе. en Odesse, tu connais Odessa, oui. Voilà, il y a beaucoup de gens qui se posent là, ou ça, ou comme ça. Tu peux dire quelque chose? Vous хотите notre мнение? Да. Tu peux dire quelque chose? Il y a beaucoup de fantasmes autour. Много фантазий вокруг, Parce que потому что mon père n'avait pas d'acte de naissance. Потому что мой папа не имел свидетельства о рождении, да. Ага. Parce que sa mère, qui était artiste, Потому что мама Чарли Чаплина была артисткой, n'avait pas déclaré qu'elle avait un enfant она не декларировала, не зарегистрировала его, что она имела ребенка, pour ne pas payer de taxes. чтобы не платить таксы. Alors, on sait où il a habité en Angleterre, Мы знаем, где он жил в Англии, où est-ce qu'il est vraiment né, on n'a pas de preuves. а где он именно родился, мы не можем это по-настоящему найти. А с quelle origine? Anglais. Donc il est né, son père était anglais Его папа был англичанин, et sa поэтому mère était anglaise. и мама тоже была англичанка, поэтому у него он англичанин. А все-таки он был коммунистом или нет? Или просто симпатизировал? Est-ce que t'as pas été communiste ou juste il y avait sympathie pour les communistes? Je crois qu'il avait une sympathie. Имел симпатию. Oui, parce que aux États-Unis, à cette époque, Потому что в США в ту эпоху il y avait une grande propagande anticommuniste. была пропаганда против коммунизма. Et lui il disait, par И он provocation, говорил, чтобы провоцировать людей. il disait, je suis intéressé aux idées И он говорил, что мне интересна эта идея, et le communisme est une idée intéressante. что это идея коммунизма очень интересная идея. Et les idées n'ont jamais tué quelqu'un. И говорит, идея никогда не Alors, où est le mal de s'intéresser И говорил, а где боль в том, что плохого в том, что интересен коммунизм? Et à l'époque, aux États-Unis, il y avait un comité anticommuniste. И в эпоху, когда aux États-Unis, c'est ça? Oui, oui. И в Америке в ту эпоху была, значит, такая коммуните, да? Такая община. Communauté, oui, Община. Alors, C'est ça, антикоммунизм. ça veut dire les Américains avaient tellement peur des communistes Американцы боялись коммунистов. que toute personne qui était communiste aux États-Unis ne pouvait pas travailler. И каждый человек, который был коммунистом, не имел права работать в Америке. Et le comité voulait Это община
avait dit oui, mais Chaplin est communiste, et ainsi de suite. Puis lui, il a dit, mais invitez-moi à parler et je vais m'expliquer. И когда на Чаплина говорили, вы коммунист, он говорил, пригласите меня, и я вам все объясню. Et ils ne l'ont jamais invité. И они никогда его не пригласили. Мерси. Юджин, вот всем известно, что вы сотрудничали с такими командами, как Rolling Stones, Queen. Вот, и, наверное, вы знаете ответ на вопрос, что общего между рок-н-роллом и клоунами. En fait, tout le monde sache que tu as travaillé avec Rolling Stones. Ouais. Voilà. Et какой groupe еще назвали? Queen? Queen, да, Queen. Et c'est quoi autre ça égal, en fait, воз рока и... Рок-н-ролл и клоуны, что общего? Autre rock'n'roll, et qu'est-ce qu'il y a en fait en commun avec les clowns? Oh, les musiciens, oui. Non, en commun, je ne sais pas, mais Что общего не знаю. moi je suis. Ma génération, c'est Ouais, c'est Woodstock. C'est Woodstock. Alors, le rock, j'ai adoré ça. Le рок, он любил рок. Et c'est vraiment par hasard, j'ai trouvé du travail dans ce studio qui était tout nouveau. D'accord. И в этой студии он оказался случайно. Сейчас задам вопрос, потому что немножко отошли. Mais qu'est-ce que tu trouves en commun entre rock'n'roll, c'est en fait musique et... De toute façon, les clowns sont très rock'n'roll. Les clowns, они есть рок-н-ролл. А понятно объясняем, да? Мик Джаггер определенно рок-н-ролл. Да. Понятно, да? Все нормально? Да. У кого есть вопросы, что и как? Еще. У меня остались на потом. Хорошо. Ага, ладненько. Жив de nous, il y en a encore quelque chose. Только еще вопрос, почему не пошел по стопам отца? Pourquoi tu as pas suivi chemin de ton papa? Parce que Потому что il faut être très extraverti. Moi, je suis introverti. Он экстраверт. да, он очень стеснительный. J'ai toujours. En fait, tu- Non, puis et puis voilà. Non, mais j'ai compris aussi que quand tu montes un spectacle, tu veux le contrôler, c'est pas l'acteur qui est en contrôle. Oui, c'est vrai. C'est le metteur en scène. И когда мы ставим спектакль, это не актер контролирует, это режиссер. Актеры только исполняют. А он является режиссером и постановщиком на сцене. Скажите, Павел, а как повлияла слава отца на его жизнь? Это как тяжело ему жить под давлением такое постоянное сравнение Чарли Чаплина и, допустим, Юджин? Est-ce que c'était pour toi été dur parce que ton papa était très grande personne? Est-ce qu'ils ont fait comparaison entre toi et ton père? Mais, oui, bien sûr, parce que Конечно. c'est normal. Это также нормально. Mais moi, je n'ai jamais cherché à être aussi bien que mon père. Я никогда не старался быть таким C'est trop difficile. хорошим, как мой папа. Это невозможно, это очень трудно. Даже можно сказать, даже лучшим, что ли, как мой папа. Это невозможно, это трудно. L'important, c'est d'être soi-même. Для меня важно быть самим собой. Он понятно, но общество по-любому как бы любую работу будет сравнивать. Les autres, par exemple, dans le monde, tout le monde on fait comparaison, par exemple. Tu comprends? Donc, toi, on comprend pour toi, mais les autres gens sont toujours... Oui, bon, mais ils voient, et quand les gens me connaissent, Когда люди его знают, ils font « Oh, mais il est simple !» они говорят, да, он нормальный, Oui. спокойный и простой. Ce que je remercie mes parents, c'est qu'ils nous a donné une éducation pour garder les pieds sur terre. Да, что хочу сказать, очень огромное спасибо моим родителям, потому что благодаря ихнему воспитанию и образованию он имеет хорошо поставленные ноги на земле. Спасибо. Мерси. Все-таки вот продолжу самый первый мой вопрос еще во время пресс-конференции. Поскольку вы являетесь режиссером, то как бы основываясь на дружбу с Анатолием, нет ли желания замутить какой-нибудь совместный проект, что-нибудь вот такое, или просто на отдых приехали? Quand tu es un ami de Anatoly, est-ce que tu voulais faire quelque chose avec lui? Quelque chose comme, je ne sais pas, de petit festival? Ou tu es venu ici parce que l'Anatoly t'a invité et tu vas profiter le festival et aussi tu vas te reposer ici? Moi, je suis venu parce que, d'abord, je suis un grand admirateur des clowns. Я сюда приехала, потому что, во-первых,
Я обожаю клоунов. Я являюсь ими поклонником являюсь. Je fais beaucoup de festivals de cirque. J'étais en Chine, j'étais en France, en Europe, un peu Я partout. сам делаю, создаю многие фестивали и в Европе, и в Китае, и в других городах. Et Je ne voulais pas travailler avec Анатолий Франсуа. il m'a pas demandé. Он пока еще его не попросил вместе что-нибудь создать. А кто кого попросил? Кто кого попросил? Сюда приехать? Анатолий Павлович пригласил его сюда приехать. Нет, пока еще не предложил вместе что-то сделать, а кто кому предложил? Ну, наверное, они договорятся как-нибудь. Ils se sont dit, alors pourquoi vous n'avez pas encore se poser à chacun une question? Est-ce que tu veux travailler avec moi ou on fait quelque chose ensemble? Oui, et moi je dis, bah attends, il y a encore du temps. Non, mais j'ai vu les répétitions, j'ai vu l'hommage qu'il fait à mon père, il le fait très bien. Bien sûr, j'étais un peu assis comme ça, puis j'ai me dire, ah, je m'en viens, peut-être il devrait faire comme ça, ou dire au clown, mais c'est pas mon travail. Хочет добавить, что он видел, как проходят репетиции, и, конечно, сидя на месте, ему хотелось там что-то поправить или сделать по-своему, но он смотрел и думал, ну ладно, там есть Анатолий Павлович, это его работа, пусть сделает. Вот так. Вы жили в Руси. Все. Скажите, а вопрос можно? Вот я знаю, что Юджин участвовал в этом году на фестивале «Мастер» в Сочи. Tu étais au festival au Sochi. À Sochi, oui. Да. Как вы оцениваете сам фестиваль? И есть ли у вас какие-то пожелания к этому фестивалю? Может быть, какие-то замечания? Comment tu trouves le festival qui était passé à Sochi? Est-ce que tu as quelque chose à rajouter ou tu seras voulu quelque chose à changer ou dire non, ce ne sera pas comme ça que devait être? Je comprends le sens de ce festival. Он очень хорошо понимает направление фестиваля, Mais personnellement, но лично j'aurais préféré voir les artistes qui ont été nominés. ага, но чисто лично хотел бы видеть тех артистов, которые были назначены, как бы это... Номинированы они. Да, номинированы. Номинированы. Простите, пожалуйста, 8 лет Франции, да, когда да. говорю по-французскому, русский язык вылетает из головы. Так что, Нет проблем. Он хотел бы видеть лично что? Они Номинированных артистов, которые бы чували их артисты. Il y avait de très très bons artistes qui étaient nominés. Были такие очень хорошие артисты, которые были Et номинированы. je pense que le public aurait bien voulu les voir. И публика бы хотела их видеть. реальную их работу, да? Да. всё понял. Ага, Ясно. merci. Tu voulais, là, monsieur, il a compris que tu voulais dire qu'ils voulaient voir les publics, les vrais travail de ces artistes. Voilà, C'est oui. ça. Мерси. Хотелось бы спросить, Пожалуйста, просто не изменилось ли отношение к России вот в ходе последних событий в мире? Не очень поняла. Ну, в ходе последних имеется в виду событий вообще санкции. изменилось ли отношение к России? У Южи? Changer son avis par rapport de Russie à cause des sanctions qui sont faites. C'est politique. Politique, non. Regardez, les sanctions, de toute façon, c'est ridicule parce que Это смешно, санкции. je crois que maintenant les politiciens ont commencé à comprendre qu'il faut travailler ensemble. Мне кажется, что политики сейчас уже поняли, что нужно работать вместе. Не изменилось. En fait, tu rien n'a changé pour la Russie. Ton avis. Moi non. Personnellement. Moi j'ai toujours eu j'ai toujours aimé la Russie Всегда любил et Россию. ça me fait plaisir. Bon, ça fait seulement 2 fois que je suis venu, mais ça confirme les idées que j'avais. То, что я думал, это подтвердилось моим приездом, вторым вот приездом в Россию. А куда-то еще собирается сходить у нас в городе? Что посмотреть? Ну, если я его поведу куда-нибудь, соберется. У них завтра. Если мы это решим. Хорошо. Alors, tu sais, il y a un truc qui on va faire. Il y a plutôt... Oui, bien sûr, конечно. Est-ce que tu peux leur faire signer pour leur... Деда? Кто? Ton grand-père.
Eugene O'Neill. Oui. Oui. Est-ce que tu peux raconter quelque chose sur lui? Un petit peu court, mais je voulais savoir parce que c'était quelqu'un grand à cette époque-là. Alors bon, Eugene O'Neill est un écrivain. Он был писателем. Oui, oui, c'est. Je veux dire sinon. Il est mort en 53. Умер в 53 году. En 2053. А, и, est-ce que tu as fait connaissance avec ton grand-père? Non, parce que moi je suis né en Нет, 53. в это время он как раз родился. Et c'est à cause de ça que je m'appelle Eugene. И поэтому в честь него назвали его. Еще вопрос, он работал с Дэвидом Боуи, какой все-таки был в жизни? Est-ce que tu peux dire comment elle est Bowie vraie vie? C'est comment lui en vraie vie? Qui? Les Bowie. Bowie. David. Ah, David Bowie. David. Oh, mais David Bowie est devenu un. Sur tous les artistes que j'ai connus, c'est le seul qui est resté ami avec moi. Всех артистов великих, которых я знаю, это единственный, который остался со мной другом. И comment lui était en vie? Est-ce que tu te souviens? C'était Он, c'était quelqu'un qui. C'était un vrai artiste. он был настоящим артистом. Pour chaque album qu'il faisait, il essayait de tout changer. Il ne restait pas toujours dans la même. Как артист, он знает его, что он всегда хотел что-то изменить, потому что не хотел оставаться в одном и том же направлении. Сейчас прошу, каким человеком вы хотите становиться. Tu sais, lui voulait savoir, excuse-moi si je te le rends, lesquelles qualités comme humain lui avait, si tu te rappelles. C'était quelqu'un de normal. Moi, je l'ai connu. Je l'ai connu quand il a divorcé de sa femme, Я его знаю, когда Angie Bowie. он развелся со своей женой. Puis il était allé à Berlin pendant un certain temps. Puis après, il s'est installé en Suisse. Ага, и потом он, значит, поехал в Швейцарию, и там остался, и... Alors, puis, comme je travaillais avec lui, И как я работала с ним. et quand on ne travaillait pas, je l'invitais à la maison. И когда я его пригласила к себе, Et- qu'est-ce que tu peux dire? Non, mais c'est un grand ami, c'est difficile à Не expliquer. могу о нем что-то сказать, потому что это был друг. On est partis en vacances ensemble. et Вместе tout. ходили, вместе ехали отдыхать. C'est quelqu'un comme ça. Quand j'ai eu le premier enfant, il a pris un livre et puis il a écrit tout un texte en disant c'est une histoire, j'espère que tu vas le comprendre. Comme s'il écrivait au bébé. tu sais. Когда у них родился вот первый ребенок, он взял книгу и написал ему такую историю, чтобы он потом брал, а малыш читал. То есть он друг его, и он не может что-то вот такое сказать. Это хорошее. И последний вопрос. Отец его маленького в цирк водил, может быть, брал его куда-то на какой-то вот именно цирковой? Est-ce que tu te souviens si ton père prenait toi au cirque, si vous étiez allés ensemble au cirque? Ah oui, toutes les années. Каждый год? Каждый год? Да. Chaque année, c'est ça? Oui, oui, toutes les années, on allait. C'était le cirque Knie, quand le cirque Knie venait Кни, он помнит цирк Кни, когда приехал. en ville. On descendait. И они ходили туда. C'est ça que j'ai adoré avec le cirque, parce que moi j'ai eu la chance, c'est que après le spectacle, en sortant avec mon père et tout, mon père invitait tout le monde à la maison. Что ему очень запомнилось, что каждый раз, когда они ходили на спектакли в цирк, потом Чаплин всех приглашал к себе в дом. Et tout le monde venait, on mangeait, on faisait connaissance. Значит, знакомились дома и разговаривали, и пили что-то, ели. Вот так было. Интересно. Oui, mais c'est bien. Ils amenaient des animaux, ils amenaient. И плюс они приходили со своими животными. Oui, on a eu un ours, on a eu И un медведь дома был, crocodile. и дома, был медведь, и крокодил был. Oui. Non, non, c'était donc des numéros de cirque, mais il l'amenait dans la maison pour montrer à mon père. И они приходили именно со своими животными, чтобы показать именно вот его папе, его детям. Вот. Скажите, а считал ли его отец в то время вот цирк как искусство? Или это было как шоу, балаган, я не знаю? Est-ce que à cette époque-là, ton papa pensait que si c'est les arts, c'est juste pour les s'amuser? Ah non, pour lui, c'était les arts. Для него это было искусство. Ce qu'il faut comprendre, c'est que Еще надо что понять. le cinéma muet,
Cinéma muet, c'est-à-dire sans parole. sans parole. Немое кино. Originalement, était une caméra posée comme là, Oui. et puis il fallait être drôle devant. Да. И когда камера постоянно перед вот так, да, нужно быть смешным. La caméra ne bougeait pas. И камера не двигалась. Et c'était seulement les artistes de music hall И только артисты до мюзик-холла étaient capables d'être drôles devant la caméra. и могли быть веселыми перед камерой. Alors, Keaton, Laurel et Hardy, Laurel et Hardy. Harold Lloyd, etc., c'était tous des gens du music hall. И эти люди все были с мюзик-холла, и ton père était toujours et le music-hall et Lucien, c'était ensemble. Oui, parce que au music hall, il y avait les jongleurs, В il y a мюзик-холле были и жонглеры, и акробаты, и etc. все. Mon père savait jongler, И его папа знал жонгляж il connaissait la base de l'acrobatie. и знал базу акробатики. Вот, то есть для него это было искусство. Марси. Вы, спасибо большое. Разрешите нам закончить? Ладно, мы пойдем. Alors, Daniel, ça va? Vous êtes là? Да, скажи, пожалуйста, артист,